Как перестать храпеть, чтобы не случился инфаркт? 50% пациентов с синдромом обструктивного апноэ во сне, то есть те, кто храпят и не дышат во сне, страдают гипертонической болезнью. У пациентов с синдромом обструктивного апноэ во сне снижена вариабельность сердечного ритма и повышена вариабельность артериального давления. Исследования показали, что распространенность этого состояния и хронической сердечной недостаточности составляет 53%. Итак, обструктивное апноэ во сне связано с внезапной сердечной смертью, также сообщается в журнале Американского колледжа кардиологов за август 2013 года. И если мы также примем во внимание рост ожирения во всем мире, то важность признания зависимости апноэ во сне и сосудистых заболеваний станет еще более убедительным. Ожирение, заболевания сердца и остановки дыхания во сне, они взаимосвязаны. Я разработал специальные программы для похудения и лечения давления. Узнайте об этом больше.